Кстати, кто не хочет из аэропорта Ниццы добираться на метро, можно на вертолете прилететь. Вот, всего лишь за 150 евро ходит маршрутка, ну вернее вертолет летает каждые 30 минут. Вот то есть ну, очень просто, как найти? Вот здесь у вас прилет. Вот сразу выходите. И налево-налево. Здесь даже такой Marketplace можно выбрать здесь здесь, здесь. То есть выбираете какой -то. Там Есть такие вот вертолетики, есть такие. Кому нравится красно-белые, кому там черненькие. Нужно выбрать, и чтобы не ехать а, на метро, там, на трамвае, на вертолете. Значит, на вертолете куда можно добраться. Сейчас скажу, ну, Монако, Каны, Куршевель и так далее. Там цена может меняться. Ну, Монако 150 евро. Поэтому пользуйтесь, благодарите. А если автобусные билеты нужны из Украины в Европу, то на сайте Рубикон.